Здравствуйте. Меня зовут Костерев Алексей Владимирович. Я родился в 1973 году. Я актер-практик. В кино я с 2007 года. Согласно сайту Кинотеатр.ру, у меня уже 54 работы в полных метрах и сериалах. Вот. Но мне этого не хватает. Я очень сильно хотел бы стать востребованным актером, дабы заработать денежку на достойную старость. Я давно мечтаю о домике. И очень мечтаю стариться именно, красиво стариться в этом домике, в пригороде. Вот. И мне не хватает каких-то 3-4 миллионов. А для того, чтобы я мог позволить себе осуществить, точнее, эту мечту, я должен часто работать. Но, к сожалению, у меня нету знакомых ни продюсеров, ни режиссеров, ни кастинг-директоров. И посему я прошу вашей помощи. Если у вас есть таковые, среди знакомых, помогите мне с ними познакомиться, дабы я мог осуществить свою заветную мечту. Спасибо вам большое. До свидания.